Так вот, в лесу горит костер, никого нет. Пока подходил, кто-то убежал отсюда. Что-то блин, непонятно. Вон. Что это? Кровь какая-то, что ли? Закопали кого-то в снег. Костер. Бревна. Кол осиновый торчит. Бревна лежат. Кто-то ходил, непонятно. Кто-то вон туда убежал. Думают, лес рыбнадзор. Лес рыб. Колхоз. Никого нет. Оставили костер без присмотра. Нарушают. Тут елка может загореться. Вот, мы все это задокументировали. Значит, так вот. Хозяина костра нет.